Yıldız nerede? Dalyan nerede? Karım olacaksın. Ben sana yar olmam. O zaman çek vur beni hadi. Ulan ölüm gelecekse senin elinden gelsin. Çek! Barış! Evlilik baştan yanlıştı. Olmayan bir kan davası yüzünden kızımı feda ettin. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Серхат уходит с жандармерии в наручниках и просит людей в особняке не следовать за ними. Йылдыз и Мелек начинают думать, что они могут сделать для Серхата, гадая, смогут ли они использовать статус отца Мелек как бывшего прокурора в своих интересах. Когда Серхат уверенно заговорил с командиром, тот показал ему фотографию исторических артефактов, находящихся в его распоряжении, объяснив, что ему так просто не удастся уйти от ответственности. Дальян, по приказу Зияна Аги, отправляется к Султан-Ханем, чтобы рассказать ей о своих проблемах, чтобы их не поймали на слове. Когда жители деревни подошли к двери жандармерии и потребовали показать им свои сети, Серхат попросил командира подойти и поговорить с ними, успокоив их. Когда Йылдыз и Мелек попытались покинуть особняк, мужчины не открыли дверь. По приказу Серхата Йылдыз выстрелил в воздух, заставив их открыть дверь. Когда Йылдыз и Мелек прибыли в полицейский участок и захотели поговорить с Серхатом, отец Мелек сказал ей успокоиться, но Мелек настаивала на разговоре с Серхатом. Когда командир и Серхат услышали их голоса, командир вышел и спросил, что случилось. Мелек и Йылдыз заявили, что они их жены и хотят их видеть. Командир резко объяснил, что Мелек может видеться с Серхатом, потому что она его официальная жена, а Йылдыз нет. Моральный дух Йылдыз серьезно подорван, и она отдает Серхату его четки со словами «Ты можешь отдать их мне сейчас» и уходит в слезах. Мелек входит к Серхату, видит его глубокую обеспокоенность и обнимает его. Затем, когда Йылдыз отдает Серхату четки, Серхат говорит «Ты не можешь быть огой без четок, это именно то, что мне было нужно». Мелек отвечает «Это не я, это Йылдыз придумала это». Серхат обнимает Мелек. Йылдыз идет, опечаленная словами командира, и встречает Далян. Она объясняет, что пришла к Серхату и вернулась, не застав его. Далян предлагает «Давай оставим ее одну, не уходи». Йылдыз садится в машину. Султан-Ханем подходит к Делисевде и пытается узнать ее судьбу, чтобы узнать судьбу Серхата. Когда Севди насмехается над ней, Султан-Ханем злится и уходит. Она говорит ей «Не волнуйся, никто не может посадить твоего сына в тюрьму», но Серхат согласится спать с ним, потому что он не отдаст свою землю. Султан-Ханем отказывается ей верить. Когда Акиф прибывает в особняк Кардаглы, их едва не ловит прислуга. Когда Акиф входит к Зияну Аге, в состоянии паники и стресса, он предлагает отправить других мужчин, чтобы те взяли вину на себя. Ашир просит его успокоиться и сесть. Зиян Ага сохраняет спокойствие и велит им подождать, пока человек, которого Ашир так жестоко избил и опустошил, не поправится. Уезжая, Йылдыз плачет и рассказывает Даляну о своей печали от того, что ее не считает его женой, потому что она не может видеться с Серхатом. Пока Йылдыз плачет, Далян все больше расстраивается. Дальян останавливает машину и выходит вместе с Йылдыз, признаваясь ему в глубокой любви. Йылдыз приходит в ярость от этого признания и уезжает, и больше ее никто не видит. Когда Мелек спрашивает Йылдыз, все ли с ней в порядке, Йылдыз отвечает, что ей нехорошо, и она расстроена тем, что Серхат обращается с ней как с братом. Она кричит на него и убегает в свою комнату. Когда Акиф сообщает Султан-Ханем, что вернулся в особняк с Серхатом, Султан-Ханем вне себя от радости и приказывает обитателям особняка немедленно подготовиться. Увидев Йылдыз в саду, султанша спрашивает ее, почему она здесь стоит. Серхат идет. Йылдыз отвечает: пусть твоя невестка сидит у себя в комнате, как султан, а я поработаю. Султанша сердится, отправляет ее на кухню и уходит. Стар говорит: нет, я не работаю в этом особняке. Мелек, обрадованная новостью об уходе Серхата, входит в ее комнату. Когда Мелек радостно сообщает Йылдыз эту новость, Йылдыз насмехается над ней, говоря: я знаю, что он звал меня раньше тебя.
Мелек тоже не верит. Йылдыз расстраивается и, конечно же, говорит, Серхат ага не относится к нам как к мужчинам, чем устраивает скандал. Когда Мелек ведет себя так, будто сама виновата во всем, что ей пришлось пережить, Мелек приходит в ярость и говорит, я не виновата в случившемся. Это приводит к еще большему крику и ссоре между ними. Султан Ханем прибегает на звук голосов, ругает их обоих, и они с Йылдыз выходят из комнаты. Акиф и Серхат идут по улице. Их останавливает машина. Сначала, думая, что это ловушка, они в тревоге вылезают из машины. Внезапно начинают играть барабаны и зурны. Акиф говорит, выздоравливай скорее, брат, и они начинают танцевать. Серхат останавливает их, а затем говорит, давайте устроим праздник в доме семьи Кардаглы, а не здесь. Семья Кардаглы думает, что Серхат не сможет уйти. Они слышат барабаны и зурны и выглядывают наружу, чтобы узнать, что происходит. Ашир заставляет барабанщиков замолчать с помощью пистолета и спрашивает, кто их послал. Барабанщик отвечает, нас послал Серхат ага. Зиян ага отвечает, Серхат ага, очевидно, насмехается над нами. Серхат поручает Юсуфу подготовиться и созвать завтра собрание всех ага, особенно напоминая ему не забыть пригласить Зияна агу. Когда Серхат входит в особняк, Султан Ханем молится и с тоской обнимает сына. Мелек радостно обнимает Серхата и приветствует его. Когда все остальные входят в дом, Серхат подходит к Йылдыз и говорит, «Мелек, ты же мне доверилась». «Спасибо за все», — отвечает она. Юсуф сталкивается с Хачик, держа поднос. Хачик спрашивает, все ли с ним в порядке. Увидев Султан Ханем, Юсуф уходит, прежде чем успевает что-либо сказать. Зияну аге сообщили о завтрашней встрече, но они не уверены, хочет ли он идти, поэтому они могут поговорить об этом с Аширом, опасаясь, что их сочтут виновными, если они не пойдут. Зияну аге приходится оставить эту тему, говоря, что они подумают об этом утром. За ужином они настаивают, чтобы Юсуф пел. Пока Юсуф поет, Мелек склоняет голову на плечо Серхата, расстраивая Йылдыз. Султан Ханем замечает это, и их взгляды встречаются. Хачик, услышав голос Юсуфа, украдкой подслушивает со стороны и плачет. Мелек тоже глубоко тронута и не может сдержать слез. Когда песня заканчивается, Хачик вытирает слезы и садится рядом с Юсуфом. Юсуф смотрит на Султан Ханем испуганным взглядом. Зиян ага приезжает в особняк, не дожидаясь вечера, до прибытия остальных ага, чтобы поговорить с Серхатом наедине. Зиян ага приезжает с Даляном, принося Серхату новый контракт и говоря, если он его подпишет, отныне мы будем единолично распоряжаться землей. Когда Далянь отвечает на все вопросы Зияна аги молча, Серхат приходит в ярость. Когда Зиян ага говорит Серхату, либо подписывай этот контракт, либо сядь в тюрьму, Серхат отвечает, из этого дела ничего не выйдет. Он звонит по видеосвязи Аширу и заставляет Зейнель, торговца древностями, признаться в сотрудничестве с Серхатом. Поскольку Акиф выдал себя за Серхата Елдурана, а Зиян связан с древностями, Зиян знает, что имеет дело с Серхатом. Зиян ага угрожает, что если не будет сотрудничать, последствия будут ужасными, и собирается покинуть особняк, когда вмешивается Йылдыз и пытается поговорить с ним. Йылдыз, пытаясь выяснить, кто выдвинул это обвинение, убивает себя, потому что я не убивала своего мужа. Серхат отказывается, говоря, «Не убивай меня, дай мне свою руку, чтобы я могла ее поцеловать». Зиян ага заставляет его поцеловать свою руку и уходит из особняка. Пока Серхат размышляет в своей комнате, Мелек спрашивает, что случилось и зачем они пришли. Серхат объясняет, что они затевают против меня большую игру за землю. Когда Мелек звонит Ниде и спрашивает, можно ли ей заказать духи там же, где и ей, Мирьем и Нида очень удивлены, а Нида не может отказать и уходит. Пока Серхат пытается выяснить, кто выдвинул это обвинение, Акиф чувствует себя неловко, но пытается сделать вид, будто хочет узнать. Нида входит, когда Мелек изучает ароматы и рассказывает Мелек все, что ей о них известно. Когда Нида спрашивает, какие духи ты хочешь, Мелек предлагает Ниде свой шарф и говорит, я хочу, чтобы они были на этом. Нида роняет духи в руку и ломает его.
Затем Мелек говорит: «Я знаю о твоих отношениях с Акифом». Не доспрашивает: «Если это всплывет, они убьют и меня, и Акифа. Чего ты хочешь?» Мелек говорит: «Ты узнаешь, где Зия-Нага спрятал контрабандиста артефактов по имени Зейнель, которого держит в плену Зия-Нага». Ашир приходит и проверяет, думая, что не лжет. Но она удивлена, увидев это. Пока Ашир путешествует с женой, Зия-Нага звонит ей и сообщает, что Серхат повсюду его ищет. Ашир рассказывает ей, где они его спрятали, говоря, им и в голову не придет искать там. Неда узнает, где они его спрятали. Серхат узнает, что Севде плохо, и просит вызвать врача в особняк, чтобы помочь ей поправиться. Когда Мелек входит в особняк, Неда получает от Ниды весточку о том, где они его спрятали. Мелек отвечает: «Если ты когда-нибудь снова встретишь Акифа, я всем расскажу, что знаю». Затем она тут же рассказывает, Юсуф спрашивает: «Откуда у меня эта информация, и ты никому не должна рассказывать, что слышала от меня». Пока Серхат ухаживает за Севди Ханем, в комнату входит Мелек и спрашивает, что случилось. Серхат отвечает: «Мать Севди больна, но упрямо хочет вернуться домой». Севди говорит: «Я не мать, я не могу быть матерью», и бросается на Мелек. Когда Мелек отказывается отпускать ее, Севди говорит, как будто ее это волнует. Мелек отвечает: «Да». Севди Ханем предлагает просто обняться, говоря: «Ты и мой врач, и мое лекарство». Юсуф входит в комнату и говорит, что нам нужно поговорить. Когда Серхат подходит к ней, она рассказывает ему, что слышала от Мелек, и предполагает, что он может быть здесь. Серхат тут же приказывает мужчинам быть наготове и звонит Акифу, чтобы сообщить ему. Акиф тут же звонит Зияну. Ага хочет вытащить мужчину оттуда. Зиян, Ага и Далян в панике. Далян говорит: «Давайте вытащим мужчину, а потом я заберу его и спрячу до суда». Севди лежит в постели, и Елдыс подходит к ней и проявляет сочувствие, выражая свою скорбь. Елдыс говорит ей, что Мелек невиновна и что если бы она не знала, то, возможно, никогда бы не вышла замуж. Севди спрашивает, рассказала ли она Мелек об этом, и Елдыс отвечает, что нет. Султан Ханем подслушивает их разговор. Серхат и его люди прибывают на место и входят в пещеру, где, по его мнению, они прячутся. Серхат понимает по кадрам, что пещера действительно там, и, поняв, что они уже забрали мужчину, приходит в ярость. Они ищут всю неделю, но не могут найти Зейнел. Когда Юсуф говорит Серхату: «Ты дал мне приказ, а я не смог его выполнить. Позволь мне спать вместо тебя», Серхат отказывается. Султан Ханем спрашивает: «Да, Юсуф, спи вместо тебя. Что мы будем делать, если ты уйдешь из этого племени?» Акиф отвечает: «Я здесь, мать. Почему ты меня игнорируешь? Если Серхат не уйдет, я здесь». Серхат говорит: «Я не смог его найти. Я возьму вину на себя. Я не позволю никому другому взять на себя вину, пока меня нет. Эти места доверены моему брату. Если все понимают, идите в свои комнаты». Они обнимают Юсуфа и уходят. Акиф подходит к Нургуль и говорит: «Я же говорил, завтра я буду Ага. Ханем, ты увидишь на пальце свое кольцо Ага». Нургуль улыбается. Когда Зиян Ага звонит Серхату в последний раз, чтобы узнать, подпишет ли он контракт, Серхат говорит: «Если это наша судьба, мы пойдем спать, как Паша», и вешает трубку. Мелек плачет, ожидая Серхата в своей комнате. Серхат приходит к ней с мольбертом и холстом в руках и пытается утешить ее, но Мелек в ужасе. Заключение Серхата и разлука с ним глубоко тревожит ее. Она официально прощается с Мелек и говорит ей, как сильно любит ее. Затем, когда она идет прощаться с Елдыс, Елдыс говорит: «Я правда люблю тебя, не забывай». Затем, когда Серхат выходит из комнаты, Елдыс разражается слезами. Когда Серхат подходит к своей матери, Султан Ханем, он слышит ее молитвы, которые она читает за него. Он уже собирался встать, как увидел Серхата и позвал его. Разговаривая с Серхатом, Султан Ханем вспоминает слова Севди: «Никто не может посадить твоего сына в тюрьму, но твой сын никому не отдаст свою землю и добровольно не пойдет в тюрьму».
Серхат Ханем говорит, особняк верен тебе, и утром, с небольшим чемоданчиком, она готова отправиться в суд. Когда все собрались во дворе, она говорит, обратной дороги нет. Пусть все знают, что пока меня нет, мой брат, хозяин этого особняка, его слово мое, его решение мое. Все собрались во дворе, кроме Елдыс. Она отказывается, видимо, не желая прощаться в последний раз, и как раз когда Юсуф собирается снять кольцо с ее пальца, в дверь входят Юсуф и Зейнель. В этот момент все шокированы. Севди Ханем приносит письмо, которое она нашла в комнате Елдыс, и отдает его Серхату. В письме Елдыс пишет, что Далян влюблен в нее, что Зейнель у нее, и что она приняла его предложение выйти замуж за Даляна в обмен на Зейнель, чтобы Серхат не лишился свободы. Самопожертвование Елдыс глубоко ранит Серхата и Мелек в особенности. На этом мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть новые видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. Пока.